И всем привет снова, с вами я, не я. И сегодня мы будем разжигать костер. Погнали! Ну а для начала нам нужно найти дерево. А вот как раз таки и оно. Блин, ладно, несем дерево. Go! Вот настал момент, когда мы будем разжигать его. Погнали. Достаем спички. Думаю, ладно, достаточно. Попытка неудачная, но ничего, у нас есть еще. Аккуратненько кладем. Блин, опять. Ладно. Берем сразу 2 спички. И вот с 3-й попытки у нас наконец-то получилось это сделать. И вот мы разожгли костер. Ну, это был влог о том, как разжечь костер. Всем удачи и всем пока.